Салам алейкум всем, друзья, родные! Киргизия – государство в Средней Азии. Столица – Бишкек, крупные города – Ош, Каракол, Нарын. Это страна с восточным колоритом, юртами кочевников, шумными базарами, археологическими памятниками времен Великого Шелкового пути. Природа – одно из главных богатств страны. Киргизия удивляет своими горными реками с водопадами, уникальными горными озерами и горячими источниками. Только здесь можно увидеть единственные в мире фруктовые и ореховые реликтовые леса. Почти всю территорию страны занимают горы. Самые выдающиеся пики Тянь-Шани и Памира находятся именно тут. Альпинистские и трекинговые маршруты различной сложности популярны у туристов. В зимнее время активно действуют горнолыжные курорты. Кухня богата мясными и молочными блюдами, среди которых кумыс на особом месте. Чаепитие – традиционные церемонии, к нему подают местные сладости и сухофрукты. Товары народных промыслов станут отличными сувенирами: войлочные предметы, одежда и ковры, украшения и резные изделия из дерева. Очень большое и глубокое озеро, крупнейшее в стране. Морской климат и удобные пляжи сделали Иссык-Куль популярным у туристов. Инфраструктура на побережье развита очень хорошо и предлагает разные возможности для отдыха. Фауна водоема разнообразна, представлена множеством видов рыбы. Вода минерализована, обладает целебными свойствами. Кунг-фу есть? Кунг-фу, кунг-фу, это ашлямфу. Горы Тянь-Шань – крупная горная система, часть ее расположена на территории Киргизии. На границе с Китаем находится самый выдающийся пик – Победы. Высота его более 7000 метров. Ландшафт представлен пустынями, ледниками, горными реками и озерами. Ущелье Алтын-Арашан – природный заповедник в горах. Нетронутые человеком леса, горные реки с водопадами, ледниковое озеро. Ущелье очень красиво в любое время года. В нем находится множество горячих целебных источников. Вода минерализованная, радоновая, сероводородная. На одном участке источники все разные. Принимать термальные ванны можно круглый год. Священная гора Сулайман-Тоо. Гора на юге Киргизии, первый в стране памятник ЮНЕСКО. Внешний вид Сулейман-Тоо необычен. Это вытянутый пятиглавый массив известняковых пород, протяженностью более километра. На горе и ее склонах расположено несколько исторических объектов и построек, относящихся к разным эпохам. Здесь же находится музей ее истории. Арслан-Бог. В горах расположены одноименное село, курорт, урочище, водопады и уникальный реликтовый ореховый лес. Это один из самых красивых курортов юга страны. Местность живописна, по-своему уникальна. Туристам на курорте предлагаются как пешие маршруты, так и экскурсионные поездки на внедорожниках. Сам, давайте покажем, как мы поднимаемся в гору! Мечта всей жизни. Ущелье Ала-Арча, природный парк в долине реки, находится недалеко от Бишкека и является его главной достопримечательностью. В ущелье можно найти все климатические зоны Киргизии. Растительность и фауна очень разнообразны, множество редких представителей. Популярное место для пеших прогулок и альпинизма. Ущелье Джете-Агус. Живописное ущелье на южном берегу Иссык-Куля. Протяженная лесистая долина знаменита своими термальными источниками, курорт Джете-Агус и живописными красными скалами. Гряда 7 быков и скала Разбитое сердце привлекают множество туристов.
Башня Бурана. Археолово-архитектурный комплекс, включающий старинный минарет. Единственное уцелевшее строение древнего городища. Высота башни была около 40 метров. Сейчас сохранилась только половина. Постройка состоит из нескольких уровней, все из красного кирпича. Неподалеку находится коллекция каменных надгробий и изваяний. Караван-сарай Таш-Рабат. Сооружение, построенное в 15 веке на месте еще более древнего монастыря. Находится в уединенной долине, среди гор, недалеко от границы с Китаем. Памятник средневековой архитектуры. В дальнейшем использовался в качестве караван-сарая для купцов, следующих по Великому Шелковому пути. Талас город небольшой, где кипиш, там и свадьба. Мавзолей Гумбёз Манаса. Самый древний памятник республики, уникальное архитектурное строение XIV века. Здание является усыпальницей одной из дочерей местного правителя Амира Абука. Мавзолей выполнен из кирпича и терракоты, украшен резьбой и надписями. Петроглифы Саймал-Этаж. В урочище Саймал-Этаж, в глубине Ферганского хребта, находятся древние святилища огнепоклонников. Множество камней украшены древними рисунками-петроглифами, их возраст определяют в несколько тысяч лет. Всего в долине около 20 тысяч камней с изображениями. Ледник Инельчек – один из ледников Тянь-Шаня, самый крупный из всех. Своими очертаниями напоминает дерево, крону которого образует около 70 других, больших и малых, ледников. Площадь Инельчика составляет около 500 квадратных километров, а длина языка – почти 50 километров. Озеро Сонкуль – крупное высокогорное озеро, расположено между Тянь-Шаньскими хребтами. Популярное место экологического туризма. Часть побережья водоема входит в состав государственного заповедника. В озере много рыбы, на берегу гнездятся разнообразные птицы. Озеро Сары-Челек. Глубокое и протяженное пресное озеро, второе по величине в Киргизии. Расположено высоко в горах, на территории биосферного заповедника. Образовалось около 10 тысяч лет назад. Берега лесистые, очень живописные. Популярный маршрут для экологического туризма. У меня есть небольшая просьба. Помогите кто сколько сможет, для развития канала. Если помогло это видео, я для вас сделаю подарок, запишу видео, от которого вы будете в шоке. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Алмаз ТВ.